Если Бог дает вам возможность начать все сначала, сделайте это правильно. Не возвращайтесь туда, откуда Бог вытащил вас, и туда, что стоило вам стольких усилий и слез. Даже если вам кажется, что вы остались ни с чем после ухода от токсичных отношений, ложной дружбы, вредной работы или пагубных привычек, не думайте о возвращении. Иногда нужный человек не появляется, или возможности не открываются, но Бог говорит вам не оглядываться назад и не пытаться вернуться. Помните, что для того, чтобы все вернуть, сначала нужно, чтобы у вас ничего не осталось. И хотя может потребоваться период ожидания, новое благословение, которое Бог приготовил для вас уже на